Друзья, самый простой, будем говорить, недорогой вариант изготовления лестницы – металлический каркас в таком исполнении. Далее мы подшиваем снизу. Это все шлифуется, красится, подшиваем снизу ОСБ гипсокартоном. Возможно, покраска гипсокартона, я имею в виду, где под ступеньки. Возможно, плитка, и сверху будет красивое дерево. Такая лестница. Скорее всего, сделаем подсветочку. Кабель у нас уже готов. Ступеней датчика движения. Датчик движения при входе. Вы проходите, здесь датчик движения, который выключает. Либо со второго этажа спускаетесь, он включается, и на том выходе он срабатывает на отключение. Вот такая лестница. Здесь довозведем, это от застройщика дом. Довозведем и сделаем перила. Делайте все красиво, обращайтесь.